чаще все страницы, ты будешь сердцем пламенным вникать, тем ярче будет луч святой зорницы, твой каждый шаг и мысли освещать, тем тверже вера, искренней надежда, светлее взгляды, ближе вечный Бог. Вникай в Писание чаще и прилежней, чтоб ты другим свидетельствовать мог. Открой его, чем чаще все страницы, ты будешь сердцем пламенным вникать, тем ярче будет луч святой зорницы, твой каждый шаг и мысли освещать. Читай его, чтоб мог душой постигнуть великий смысл века проживших слов. Нам это слово не дало погибнуть, избавив нас от смерти и оков. Открой его, чем чаще все страницы, ты будешь сердцем пламенным вникать, тем ярче будет луч святой зорницы, твой каждый шаг и мысли освещать. Всего лишь 8 месяцев провела на воле Вера Князева. Шел 48-й год. Сгущались невидимые тучи, предвестники новых страданий. Признаками надвигающейся беды стала и заметная слежка за Князевой, и частые вызовы верующих в милицию, где их дотошно выспрашивали о жизни страдалицы, и странное поведение Зои Громовой, продолжавшей беспечно посещать дома христиан и оставаться на свободе вопреки всем существующим приказам. И, наконец, вот оно. Настала ночь, погашен свет, в дверь стучат. «Кто там?» — с замиранием сердца спросила Вера, хотя уже знала, кто. За дверью вроде бы хмыкнули. В самом деле игра шла в открытую, и мучители, и жертвы прекрасно знали правила игры. «Проверка документов!» — нагло соврали ей. «Каких еще документов? На дворе ночь. Никому не открою до утра». За дверью произошло смятение, но пришлось ждать до утра. Вера видела их силуэты в машине, огонек папироски, злобно вспыхивающий в темноте. И сама решила не терять времени даром. Написала письма, собрала все необходимое, остаток ночи провела в молитве. Если у Господа в планах стоит намерение отмерить новое скорбное пристанище, что ж, она повинуется ему, а не людям. И открыла дверь своим гонителям. Ей предъявили ордер на арест, на обыск. Все честь по чести, но честь эта исходила от зла. Отвезли в милицию. К удивлению, там уже была Громова. На этот раз с обеими поступили еще более оперативно. Без суда и следствия по особому совещанию отправили в ссылку в Красноярский край. Бессрочно, до особого распоряжения. А это значит все то же окружение. Размалеванные бабы, похотливые взгляды лагерных придурков, голод, отчаяние, никакой поддержки извне. Зою она в расчет не брала.
Чуть что, сестра сразу бросалась в яростные обличения, сразу напускала на себя постное выражение лица и, притворно вздыхая, кидая гневные взоры в сторону Веры, кликушествовала в углу камеры. Еле дождалась этапа. Вот уже слышен лай сторожевых псов. Вот уже битком набитые арестантские знаменитые теплушки. Поехали. Опыт предыдущего 10-летнего заключения помог стойко перенести этапные мучения. Свыклась и с тем, что формулировка «до особого распоряжения» означает не что иное, как быть заживо погребенной. Просила у Господа утешения, и он явил ей спокойствие и крепость духа. В Канске она рассталась с Зоей Громовой, без особого, впрочем, сожаления. Князеву определили на лесоповал. Поселок встретил Веру густой мошкарой и роем осужденных, высыпавших на улицу поглядеть на новенькую. В бараках и избушках размещалось несколько десятков мужчин и всего 4 женщины. Страдалицы не имели никаких удобств. Против посягательств ссыльных оказались беззащитными. Комендатура и сама не прочь оказалась поразвратничать. Вера познакомилась с молодой женщиной, бывшей монашкой, надеявшейся на спасительную силу своего облачения, глухой темной одежды, напяленной на ватник. К сожалению, противоречия в исповедании Веры не сблизили их для крепкой дружбы. Женщины убирали ветки с мест порубки, очищали стволы, разводили костры, иногда их заставляли заготавливать дрова. Кругом глухая тайга. Посягательство мужчин не знает препятствий, а внешность Веры не потускнела и за 10 лет пребывания в лагерях. Тут не о чести приходилось думать, а о жизни. Сердце Веры сжималось от ужаса, когда замечала на себе чей-то пристальный жадный взгляд. Один только Бог давал ей силу и мужество спасти себя от позора. Но жизнь изощренно ставила другие тяготы. Женщины не могли справиться с планом. Заработка едва хватало на пару недель, а там голод и опять же зависимость от похотливых лесорубов. Первой жертвой стала монашка. Они работали на приличном расстоянии друг от друга. Иногда Вера поглядывала в ту сторону, где трудилась молодая женщина, и, видя ее согбенную фигуру, успокаивалась. Вдруг с той стороны, где высились штабеля дров, раздался женский крик. Вера в испуге подняла голову. Вроде тихо. Ну где же монашка? Страх сковал ее движение. Может, просто хулиганят лесорубы? Но где же монашка? Где? Вот и торбочка ее висит на сучке. Пойти самой страшно, спросить, а у кого тут спросишь? Но если она в беде, то мой христианский долг помочь ей. Помолившись, Вера отважно зашагала к штабелям, и то, что представилось ее взору, иначе как ужасом назвать просто невозможно. Растерзанная и недвижимая среди клочков разбросанного сена и обрывков своей одежды лежала молодая женщина. Руки она прижимала к полуобнаженной груди, в глазах застыл холод смерти. У Веры застучали зубы, она опрометью бросилась в поселок. На разводе Вера отказалась идти в тайгу, решившись на голодную смерть, чем на позорную гибель. И тогда к ней подошел мужчина ее лет. "Здесь я живу", кивнул он небрежно на крайнюю избушку. Голос его показался Вере слегка натреснутым. Такое обычно бывает у тех, кто подолгу трудится на морозе. "Вижу, что вас напугало то, что вчера случилось". Взгляд у него был открытым, доверчивым, но разве можно тут верить кому-то? "Все вы одинаковые", хотелось крикнуть Вере, однако же вслух произнесла другие слова. "А как не волноваться? Или вы думаете, можно изменить условия?" Мужчина скорбно посмотрел на молодую женщину и спросил: "Наверное, вы христианка?" Вера никак не рассчитывала, что в таком кошмарном месте ее могут спросить о вероисповедании. Да еще кто, такой же ссыльный, у которого не весть, что на уме. Однако от скоропалительных выводов удержалась. "Да, я христианка с юности. Почему вас это интересует?" "Потому что, наблюдая за вами эти дни, я пришел к выводу, вы не такая, как все, вы не похожи на них. Я догадывался, что вы моя сестра по духу. Я тоже член церкви, правда, охладел в последние годы из-за одиночества. На воле занимал высокие должности, имею высшее образование, а тут подорвал здоровье. Легкие больны. Арестован, как и вы, за веру. Одно время жил в бараке, потом Бог помог мне срубить эту избушку. Я завел хозяйство, корову. Теперь вот живу. Один, без семьи. Меня зовут Юрий Фролович, а вас? Зовите Верой. Сестра Вера, рад, что Бог в мое захолустье послал мне вас. Приглашать к себе мне неудобно, тут сразу разговоры пойдут, а вот помочь могу, молоком или чем другим. И с комендантом поговорю, хоть дневальное пусть устроит вас, к тем же мужикам". Заметив решительный жест Веры, он успокоил ее. "Нет-нет, тут ничего страшного. Пока мужики в тайге, вы им бак воды вскипятите, уберете там,
Помогу и квартирку подыскать. Тут есть одинокая женщина, она возьмет. Правда, тут бабы все одного толка, но в этой избе будто не пахнет развратом. Ну так что, согласны? Вера только пожала плечами. Наутро ее вызвали к коменданту. Что, Князева, напугались? Не поднимая глаз от бумаги, спросил местный хозяин. Горе с вами, женщинами, липнут к вам мужики, как мухи на мед. Но за вас тут просили, ладно уж, идите в барак, принимайте пост дневальный. Оклад там постоянный. Идите. По сравнению с тяжелыми условиями тайги, новое занятие было сравнимо с амнистией. А через 2 дня новый знакомый устроил и квартиру. Хмурая хозяйка лишь ткнула в угол, где сиротливо жалась койка. И на том спасибо. Жизнь вроде бы налаживалась. Потрясения остались позади. Трудилась прилежно, с рабочими отношения наладились ровные. С Юрием Фроловичем виделась ежедневно. Ничего, любезен, но не сверх меры аккуратен и обходителен. И даже лицо хозяйки потеплело, расправилось. Подобие улыбки стало мелькать на нем, когда встречала свою постоялицу. Преодолевая смущение, Вера наведалась в гости к Юрию Фроловичу, оказав ему по-христиански помощь в уборке помещения. Постирала белье. Брат искренне благодарил ее, да и вообще казался воспитанным и чутким. У него оказались гусли и Библия. По просьбе Веры он стал выписывать для нее нужные места в тетрадку. Здесь Вера оказалась защищенной от искушений, но мир не ограничивается обителью доброго человека. Стала Вера замечать, что хозяйка проявляет к ней повышенное внимание, стала приглашать в гости какого-то мужчину, от одного взгляда которого молодая женщина зябко поводила плечами и старалась избегать общения с ним. С чего бы это и комендант стал частенько захаживать. И хозяйка подолгу гоняла чаи, все расспрашивая Веру о житье-бытие. Странности эти имели свое объяснение и вскоре показали себя. В воскресенье хозяйка закатила настоящий пир, наставила разносолов, напекла пирогов. Вера не придала значения. Мало ли какие обычаи у местного населения. К вечеру появился гость с угрюмыми глазами. Как не отказывалась Вера, настояли, усадили за стол. Еще больше смутил Веру праздничный наряд гостя, его вымученная любезность, неуклюжие попытки ухаживать, говорить нелепые комплименты. Вера порывалась выйти из-за стола. Тогда, видя ее непреклонную решимость, гость налил чашку чаю и подвинул к ней со словами: "А вот этого чайку не желаете ли?" И при этом так хищно блеснул зубами, что Веру охватил безотчетный страх. Она выпила. Не прошло и минуты, как по телу молодой женщины растеклась сладкая истома. Она почувствовала слабость в ногах, потянулась и очнулась Вера полураздетая. Тускло коптила лампочка. Обстановка незнакомая. Огляделась, платье свернуто на стуле, на ней только ночное белье. И тут же увидела гостя. Сопя, тот стаскивал с себя одежду, намереваясь улечься рядом. "Господи", возопила Вера, "спаси меня". Мужчина вроде как опешил. Приподнявшись на локте, Вера закричала: "Отойдите от меня! Сейчас окно разобью и стану звать на помощь". Пользуясь замешательством своего соблазнителя, Вера отпрянула к стулу, схватила платье, мигом накинула на себя. "Скажите, какая подлость", проговорила сердито при этом. "Как я здесь оказалась?" Тут только мужчина пришел в себя, стал быстро поправлять свою одежду. Огонь в глазах его потух. Он извинительно забормотал: "Помилуйте, что это с вами, Вера Ивановна? Не кричите, давайте разберемся». "Вы же сами дали согласие на замужество, когда я вам предложил. Еще за шею обняли. У меня свидетель есть, ваша хозяйка. Она же и сюда вас припроводила. Я же в полной уверенности". "Все это вздор, что вы говорите. Все ложь. Вы чем-то напоили меня. Я потеряла сознание. У вас совести нету. Мерзкий вы, мерзкий человек. Я стану жаловаться". Хозяйка, видимо, подслушивала под дверью. Как только Вера намекнула, что подаст жалобу, она вскочила тут же и стала обвинять несчастную женщину во всех грехах. Сама, дескать, напилась, сама и мужчину за собой притащила. Закончилась история отвратительнейшим образом. Хозяйка сгребла в кучу жалкие пожитки ссыльной и швырнула ей в лицо, требуя немедленно освободить квартиру. Что делать? На дворе ночь. Куда идти? И тут Вера вспомнила о Юрии Фроловиче. Заплаканная, прижимая к груди свои пожитки, она предстала перед братом. Тот не удивился, точно ожидал ее прихода. "Ах, Вера, за эти годы я и не такого насмотрелся", выслушав историю с квартирной хозяйкой и соблазнителем, заметил он. "Что же вы хотите? Тут действительно долина смертной тени. Успокойтесь, располагайтесь вот здесь, да и оставайтесь, пожалуй, на жилье. Куда же вам теперь?"
Помолимся Богу и предадим происшедшее забвению. Молился Юрий Фролович хорошо, и истово слова, точно обточенные камушки, слетали с его уст. Вере оставалось лишь беззвучно поддерживать его благодарственное обращение кратким «Да, Господи». До утра, однако же, просидела на сундуке в той комнате, которую отвел ей хозяин. Спать не решалась. Не до того было. Терзалась сомнениями, остаться ли ей в этом доме или вернуться в барак. Возвращение означало бесконечные муки. Поселение здесь кривотолки. Что вы мучаетесь? В приоткрытую щель двери заглянул брат. Эдак вы к решению не придете. Видит Бог, нет у нас нечистых побуждений, а людям рта не закроешь. Оставайтесь на хозяйстве. Видно, это по велению свыше. Оставим между собой христианские отношения. Да ведь они изменятся в дальнейшем, возразила Вера. Что нам заглядывать в день завтрашний? Он сам позаботится о себе. Зато вы избавитесь от посягательств. Это дело нашей доброй воли. А теперь отдохните. За окном серело. Юрий Фролович управился по хозяйству, сходил в барак, истопил печку, нагрел воды. Все сделал за Веру. Проснувшиеся лесорубы с интересом поглядывали на него. Видимо, история с Верой уже получила огласку. Юрию Фроловичу пришлось выслушать небылицы о поведении Веры, якобы до того развратном, что даже самые пакостные мужики приходили в изумление. Некоторые тут же плели нелепицы о собственных взаимоотношениях с Князевой. Одним словом, молва. Юрий Фролович знал по опыту, что на каждый роток не накинешь платок. Но и в поселке уже судачили о ночном происшествии. Плюнул в сердцах и воротился в избу. Вера мирно спала, не подозревая о поднявшейся буре слухов. Невольно Юрий Фролович залюбовался спокойным, открытым и чистым лицом молодой женщины. О перенесенных ею страданиях говорили только изогнутые уголки рта и едва заметные морщинки у глаз. Но кто из нас избегнет следов душевных бурь? Не заметил, как предался размышлениям о Вере. Из обрывочных рассказов он уже знал историю с Андреем, ее десятилетнее заключение, жалел ее и себя, обреченного на одиночество. Жена его оставила, как только узнала о ссылке. Дочь забрала с собой. Болезнь подточила силы. Надеяться на создание новой семьи невозможно. Ох, мысли человеческие. Вера быстро вошла во вкус, стала управлять хозяйством. Перемыла полы, создала нехитрый уют в отведенном ей уголке для жилья, охотно бралась за стряпню. Дневальство в бараке продолжало по-прежнему. Слухи о ее позоре мало-помалу стали затихать. Но так только казалось. Спустя несколько дней Князева вызвал к себе комендант, спросил о том о сём и неожиданно, похабно улыбнувшись, стал обнимать и склонять к сожительству. Вера с возмущением вырвалась из его объятий, стала стыдить коменданта, напоминая ему о собственной семье. Огорченное самолюбие коменданта взыграло. Он раскричался и стал грозить возможными осложнениями в жизни Князевой. Вера стояла на своем. Комендант лишь многозначительно заключил: "Но-но", и выпустил женщину наружу. Не помня себя, Вера примчалась к Юрию Фроловичу. "Дело это нехорошее", задумчиво подытожил брат рассказ напуганной христианки. "Я знаю его, он начнет добиваться своего. Ты откажешь ему, он станет мстить. Надо что-то придумать". Долго сидели они, перебирая разные варианты. Ничего не получалось, и тогда брат со вздохом изрек: "Видно, иного выхода нет. Надо объявить себя мужем и женой". "Да что вы? Иного выхода я не вижу, Вера Ивановна". Да, Юрий Фролович полюбил Князеву больше, чем сестру. Со временем и Вера почувствовала, что ее отношение к нему меняется. Долго раздумывала над своим прошлым. Видимо, неискорененная в свое время любовь к Андрюше породила греховное влечение к Карлу Карловичу. Лишь вмешательство Божие избавило ее от падения. Но вот любовь и здесь достигает ее, рушатся все запреты, диктуемые разумом и совестью. Со всей ясностью поняла Вера, что вопреки воле Божьей она впала во власть чувства плоти. Грех нашел ее и здесь. Она не сумела распять его и теперь очутилась в безвыходном положении. Перед ней был хоть и прекрасный объект, точнее, подходящий для построения семьи, но все же греховный. Греховно ли? Если ни целомудренность, ни убеждение и строгость не спасают ее, то значит ли это, что она впала в грех? Юрий Фролович оказался тактичным человеком. Больше к этому вопросу не возвращался, как бы давая Вере время для размышлений, а вскоре отлучился на несколько дней в город. Вернулся сияющий. Едва взглянув на него, Вера поняла, что все ее раздумья и опасения не впасть в грех поддерживает ее душу не больше надломленной соломинки.
Хоть какой-то страх удерживал женщину прежде от поцелуя. Сейчас же, видя радостное лицо Юрия Фроловича и доверчиво протянутые руки, не смогла удержать себя и оказалась в его объятиях. Сладость поцелуя блаженством отдалась во всем теле. Я так соскучился по тебе, Вера, чуть слышно признался Юрий Фролович. И я тоже, не поднимая глаз, ответила Вера. Юрий Фролович встретил в городе Зою Громову, привез от нее письмо, которое Вера тут же равнодушно отложила в сторону. Небось опять с обличениями лезет, и сообщила, что ее на завтра вновь ждут в комендатуре. Нам обязательно надо идти вместе, загорелся Юрий Фролович. Ты не должна остаться без защиты. Наверняка у них созрел какой-то гнусный план в отношении тебя. Ты же стой твердо на своем. Мы муж и жена, говорили решительно. Вера вспыхнула, но тихо подтвердила: "Да-да, конечно". В комендатуре Веру ждал приезжий начальник. Юрий Фролович остался до поры до времени в коридоре. Начальник указал на стол. Ну, Князева, пора нам разобраться в деле об изнасилованной монашке. Да-да, качнул он головой, следя за возрастающим изумлением на лице ссыльной христианки. Именно об изнасиловании. Тут и на вас имеется дельце. Ваше аморальное поведение в поселке послужило поводом к насилию с последующим убийством. Аморальное поведение мы рассматриваем как проституцию. Вера вздрогнула, как ужаленная. Неслыханное оскорбление, такого еще не было. С гневом она вскочила было со стула, но начальник грубо ухватил ее за плечи. "Сидеть!" с ехидной улыбкой приказал он. "Я ведь еще не закончил. Эти улики против вас подтверждаются показаниями лесорубов, которые признались в безнравственных связях с вами, показаниями вашей бывшей хозяйки, от которой вы в пьяном виде перешли к сожительству с гражданином Ше. Ваше поведение спровоцировало мужчин и привело их к преступлению. Поэтому, если эти факты подтвердит следствие, я вынужден буду отдать вас под суд за моральное поведение". С той же гадкой улыбкой он добавил после паузы: "Если вы не будете благоразумны и не уступите". Гнусная клевета. У Веры не хватало дыхания. Это ложь. Вы не имеете права оскорблять меня, не убедившись в правде. Больше она не могла говорить, слезы душили ее. Обида комком подступила к горлу, она зарыдала. Тут же распахнулась дверь, и буквально ворвался Юрий Фролович, который все слышал из коридора. "Я муж Князевой", с порога объявил он. "Я вынужден защищать честь Веры Ивановны Князевой. Вы нарушаете закон, объявляя ее преступницей без решения суда. Вы делаете какие-то выводы на основании ложных показаний. Вы угрожаете ей, и я вынужден буду сообщить о вашем поведении в прокуратуру края. Далее, о фактах изнасилований в наших местах наслышаны многие. Князева живет здесь без году неделя и не могла за такой короткий срок снискать себе репутацию падшей женщины. Я знаю этих лесорубов и собственными ушами, находясь в бараке, слышал их измышления. Знаю также и ее бывшую квартирную хозяйку, женщину воистину безнравственную. Она специализируется на подпаивании женщин зельем, а не алкоголем, и подставляет их затем мужчинам. Гражданину Ше не удалось принудить Князеву к сожительству, так как он встретил яростное сопротивление. Если потребуется, я могу представить свидетельские доказательства невиновности Князевой. К тому же она живет у меня уже несколько месяцев и не смогла за этот срок дать основания для недоверия". Тон и решительность Юрия Фроловича поставили начальника в тупик. Он пришел в замешательство. "Хорошо, хорошо. А для того я и приехал, чтобы разобраться. Подождите там, вместе с вашей женой. Мы посоветуемся". Буквально через минуту дверь отворилась. "Идите домой", буркнул начальник. "Мы разберемся, но повода для грязных разговоров не давайте. Мы будем наблюдать за вами". Горячая речь Юрия Фроловича, его искренность при защите женщины, мужественное поведение всколыхнули сердце Веры. В нем укрепилось чувство любви к нему. Ведь стояла на краю гибели, позорного судилища, и если бы не его покровительство. Да он ли защитил ее? Бог спас ее от поруганий. И придя в дом, они пали на колени в благодарственной молитве. "Чем же отблагодарить тебя, Юрий?" тихо спросила она после молитвы. Избранник ее присел рядом, обнял за плечи. "Я полюбил тебя как свою душу. Прошу тебя, стань мне женой". "Но ведь это преступление, у тебя была семья, она может вернуться". Вера волновалась, ибо видела, надо принимать решение. "Была семья, теперь ее нет. Я люблю тебя. Пусть Бог помилует нас". Ах, столько лет борьбы, страданий за христианскую и девичью честь, а церковь, ответственность за последствия.
Церкви тут нет. С семьей моей все давно кончено. Мы так нужны друг другу, и особенно здесь. Решайся. Бог милостив. Ах, Юрий, как бы не грех. И уронила голову ему на плечо. Зоя же писала: «Сестра моя Вера, приветствую тебя именем Господа нашего Иисуса Христа. Младшая сестра твоя в Господе Зоя. До меня дошли слухи, что ты живешь в доме брата нашего Юрия Фроловича. Хоть ты меня и не терпишь за обличение, но как сестра я обязана сказать, напомнить тебе, что грех преследует тебя еще с молодости. Прошу тебя для спасения души твоей, оставь это беззаконие. Дьявол сводит ваши дела так, что вы невольно станете грешить. Или ты не знаешь, что у него есть жена и ребенок? Зачем тебе искушать и брата, и Господа? Лучше будет, если ты найдешь в себе силы противостоять греху. Бог избавит тебя, как уже не раз избавлял. Беги от греха, сестра. Пока он не овладел тобой, беги. Послушай голос Божий, оставь его избушку. Не устоите оба. Спаси вас Бог». «Поздно, Зоя, поздно», — с глубоким сознанием своей вины прошептала Вера. Она разбудила Юрия Фроловича и дала ему читать письмо. Отныне не должно быть у нее секретов от мужа. Совместная жизнь принесла ощутимые результаты. Хозяйство упрочилось, болезнь Юрия Фроловича отступила. Сама же Вера заметно повеселела, расцвела. С тех пор, как оставила работу в бараке, она редко появлялась в поселке, увяли и грязные слухи. Но внутри она постоянно ощущала угрызение совести, стала раздражительной и придирчивой. С чего бы это? Только ли потому, что оплакала смерть любимой матушки, только ли потому, что по прошествии 2 лет оказалась бездетной, или же потому, что сама жизнь в браке обнаружила свою никчемность и пустоту? Вера мучилась этими вопросами, но не находила им объяснения. Замкнулся и Юрий Фролович, часто заставал свою жену плачущей, требовал объяснений. Вера раздражалась еще пуще. Вместе не устояли они, вместе прибегали к раскаянию, усердно молились, пытаясь загладить грех свой перед Богом, и отношения вроде налаживались. Восстанавливалась любовь и ласка, а затем вновь Вера тяготилась своими супружескими обязанностями, и сама близость с мужем становилась ей отвратительной. В очередном письме Зоя ссылалась на решение братьев отлучить их от церкви за незаконный брак, так как поступили они вопреки воле Божьей. Это известие окончательно повергло Веру в уныние. Обсуждая свое положение, супруги признали греховность своего союза, договорились вести себя как брат и сестра, но плоть оказывалась сильнее их разумения, и тогда близость восстанавливалась. Так прошло 5 лет, шел уже 53-й год. Как-то разглядывая осунувшееся лицо в зеркале, Вера вспомнила слова апостола Якова: «Засохла трава, и цвет ее опал, так увядал богатый в путях своих. А праведник цветет, как пальма, сочны, свежи и плодовиты». С сокрушением признала Вера, что, лишившись праведности Божьей, она лишилась свежести и духовной, и телесной. Летом уже к вечеру пришло письмо. Юрий Фролович сразу узнал почерк своей бывшей жены. Она писала: «Юрий, я недостойна внимания твоего даже для прочтения этого письма, но мое беспокойное сердце принудило сообщить тебе следующее. Неделю назад я посетила собрание. Дух Божий коснулся моего сердца. Не дождавшись конца проповеди, я упала на колени, задыхаясь в рыданиях, и покаялась. Я осознала вину свою перед Господом, всю низость своего поведения перед тобой и церковью. Милостивый Бог услышал меня. Он простил меня и возвратил мне тот драгоценный мир и ту радость, которые я потеряла много лет назад. Теперь я в мире с Богом и его народом. Однако не имею покоя ни днем, ни ночью, так как вспоминаю тебя. Образ твой стоит перед глазами. Прости и ты меня, Юрий. Ради Христа и его страданий прости мне мерзкие дела, которые я совершала и которые стыдно вспоминать. Прости, если остались в твоей душе сострадания грешницы. Многие наши братья, арестованные в один час с тобою, возвратились, их реабилитировали. Ждем мы и твоего возвращения. Однако я не имею права ждать, как женщина, оставившая тебя в трудную минуту. Молюсь Богу, чтобы он возвратил тебя, и сама желаю того же.
Желаю, чтобы ты избавился от чувства жестоких кошмаров, посетивших тебя в дни моего оставления, и здесь, в кругу любящих тебя друзей и семьи, отдохнул бы душой и телом. Дочь твоя спит с твоей фотографией. Прости, прости, Анна. Юрий Фролович побледнел как полотно, упал и зарыдал без удержу. Вошедшая Вера с удивлением увидела, что он плачет, увидела и письмо, прочла, с тоскою подумала: так и следовало ожидать. Как сладок грех, как тяжела расплата за него. И неслышно удалилась для размышлений. На ум пришла монашка. Явственно всплыло в памяти ее растерзанное тело. Вспомнились беседы, которые вела частенько, поражаясь ее заблуждениям и фанатизму. И вот теперь Вера считала ее счастливее себя, потому как бы ни исповедовала она Бога, но боролась отчаянно и до конца за свою честь и веру. Но то ли со мною? У монашки оказалось поруганным тело, у меня же поругана честь и девичья, и христианская, и сама дала добро на то поругание. Тело свое халила, а честь оказалась в грехе за прелюбодеяние. И себя утратила, и церковь отвернулась от меня. Так и это еще не все. Юрий Фролович теперь обязан, как блудный сын, воротиться в дом свой и в церковь, и я должна содействовать этому. Боже мой, как велик ужас моего положения. В глубоком отчаянии до вечера просидела Вера, уединившись. На силу нашел ее Юрий Фролович, обнял с нежностью. Что ты тоскуешь, дорогая? Прочитала письмо? А что же мне делать теперь? Куда идти мне теперь? У тебя есть угол, есть и семья. А что остается у меня? Все самое дорогое, что осталось в жизни моей, тебе отдала, и теперь вижу, растрачено все. Нищая я душой и телом. У блудного сына хоть было вспомнить что, хоть было идти куда. А кому нужна я, такая, как есть? Кто ждет моего бесчестия? Господу моему я изменила. Безутешным плачем огласилась изба Юрия Фроловича. Сам он был в большом смятении, не зная, как поправить положение. Наконец наступила ночь. Вера улеглась отдельно. Все самое дорогое, что осталось в жизни моей, тебе отдала. Эти слова снова и снова возникали в затуманенном печалью сознании Юрия Фроловича. Тусклый свет коптилки освещал его удрученное лицо. Бессильно повисли руки, только ходики оживляли глубокую тишину. Так и просидел до утра в раздумьях, но едва смежил очи. Будто толкнул кто под бок. Открыл глаза Вера на пороге, уже одетая, с вещами в руках. Что ты? Куда? Наша совместная жизнь немыслима больше, холодно, будто чужая, ответила Вера. Прости меня, Юрий. Моя вина неизмеримо больше твоей. И я поплатилась за это. Этой ночью было мне свидетельство от Бога, и он помиловал меня. Прости и ты меня, Юрий. Вера, последствия нашего сожительства очевидны, но разве нам надо убегать друг от друга? Не враги же мы. Грех вот наш враг. Но в нем я повинен не меньше тебя. Это я, мужчина, воспользовавшись твоим безвыходным положением, склонил тебя к греху и повинен больше во 100 крат. Но зачем же ты убегаешь? Ведь я сделал все возможное, чтобы оградить тебя от беды. Разве так надо поступать теперь, когда душа каждого из нас разрывается от боли? А как? Вера подняла глаза свои, в которых застыла боль. Вместе падали, вместе надо и вставать. Уже в этом я вижу милость Божью. Нас многие осудили и еще будут судить. Но постигали ли кого-нибудь из наших хулителей такие беды, какие перенесли мы? Не дай Бог им пережить ту беду, которая загнала тебя, христианку, в эти края, где каждый норовит надругаться над тобою. Разве не милость Божья в том, что ты увидела мой уголок, где можно спрятаться? А теперь подумай обо мне. Я был обречен на медленную смерть, оставленный семьей, братьями, больной, и вдруг такое счастье. В твоем лице меня посетил сам ангел-хранитель. Не знаю, как поступил бы любой из наших хулителей, испытай они нечто подобное. Нас милость Господня не обошла, грех свой мы оплакали. Ни ты, ни я в молодости своей не обладали таким умом, чтобы совершить анализ своим поступкам. Ты увлеклась Андрюшей, оскорбила Господа своеволием. Я тоже пожинал горькие плоды греха своей юности. Но теперь-то мы зрелы умом. Так давай же оглянемся на наше падение, осудим его, раскаемся и остаток дней своих проживем в назидание грядущим поколениям. Вера не верила ушам своим. Впервые за долгие годы совместного проживания Юрий Фролович говорил столь вразумительно. Обычно их разговор сводился к несложным делам, житейским проблемам. Благодарю тебя, Юрий. Вера развязала полушалок. И что же ты предлагаешь?
исповедуем нашу ошибку перед Господом и будем просить у него совета, как поступить дальше. Бог научит. Веришь ли ты? Верю, твердо ответила женщина и с той же твердостью добавила: но и ты должен со своей решимостью обещать мне, что вернешься к жене и все простишь ей. Иначе и быть не может, отвечал Юрий Фролович. После молитвы, будто обновленные, они сердечно приветствовали друг друга. Теперь давай обсудим, как нам поступить. Допустим, я уеду к семье. Оставить тебя здесь не меньший грех, чем прошлый. Никогда не забуду, чем ты пожертвовала для меня. Может, надо поехать к Ане, просить ее согласия переехать в эти края? Это невозможно. Прежде всего, у вас ребенок. Каково ему будет тут? Кроме того, здесь мы по-прежнему будем видеться. Для меня это непереносимо. И наконец, дальнейший разговор прервал окрик за окном. Вера Ивановна, вас в комендатуру вызывают. Супруги тревожно переглянулись. Небось, новая пакость. Я непременно иду с тобою. Не ходи, Юрий. Теперь пойду только одна. Бог милостив, заступится. Если же нет, то умру. Помоги мне сохранить свою христианскую честь, Господи. Прибудь со мною. Комендант встретил ее кислым выражением лица. Думала, радоваться буду, спросил он, рассматривая какую-то бумагу. Признавайся, Князева. Не знаю причины, чтобы вам горевать или радоваться. А причина важная. Тебя реабилитировали. Вот постановление прокурора. Читай и расписывайся. Ты уезжаешь, а мне жаль. Среди всякого рванья ты была настоящей жемчужиной. Куда едешь? Не веря своим глазам, читала Вера постановление. Дело пересмотрено, производством прекращено за отсутствием состава преступления. Робко назвала свой город, расписалась, вернула бумагу. Завтра в 10 с вещами. Будь готова, Князева. Эх. Господи, неужто я в твоих очах не потерянная? Будто на крыльях летела домой Князева, смеясь и плача от счастья. Неужто ты возвращаешь меня к жизни? Благодарю тебя, Господи. Почти до рассвета не угасал огонек в доме Юрия Фроловича. Руки не слушались. По 10 раз прикладывали одну и ту же вещь, укладывали чемодан, садились и без слов смотрели друг на друга восхищенными глазами. Вот как Господь может быстро развязать самые неразрешимые узлы и найти выход из самых запутанных тупиков. Слава тебе. Без лишних слов протянули друг другу руки, простились просто. Долго еще стоял Юрий Фролович у изгиба таежной дороги, на которой скрылась машина с Верой, и не переставал удивляться, так быстро и неожиданно все произошло. Постепенно он понял, что кризис миновал. Бог по своей милости управлял ими и их чувствами. Свой грех они оплакали и были прощены. Добравшись до Новосибирска, Вера окунулась в людской водоворот. Толпы у кассы, забитые поезда. Непривычно было ей, столько лет прожившей в таежной глухомани. Здесь она и услышала, что недавно объявили амнистию. Всякий народ собрался на вокзале, держи ухо востро. Села в уголке, задумалась. О билете и мечтать нечего, к кассе не подступишься. Вот так продремала вполглаза ночь, помолилась усердно, прося у Бога защиты. Не заметила, как рядом остановился мужчина. Тот прислушался к словам молитвы. Какая беда у тебя, голубушка? Вера объяснила. Мужчина что-то прикинул в уме, ответил: раз просишь защиты у Господа, он не оставит тебя. Пойдем-ка со мной. Зашли в служебное помещение. Незнакомец попросил денег на покупку билета. Пристроил чемодан и оставил Веру на несколько минут. Уже не знала Вера, что и думать: радоваться или плакали ее денежки. Нет, не обманул, вернулся, билет протягивает. Сейчас подойдет поезд, на него давки не будет. Уедете с Богом. И ни слова больше. Даже не успела поблагодарить. Незнакомец скрылся. Поезд и в самом деле подошел странный, полупустой, проводники вежливые, место удобное. Неоценима милость твоя, Боже, она еще больше склоняет меня к уничижению. Боже, что ты делаешь со мною? Так Вера Князева вернулась в свой родной город после 15-летней разлуки с ним. Отходя в вечные обители, мать завещала разделить дом на всех родственников. Вере досталась едва ли не лучшая часть, что вызвало зависть, злобу, раздражение родственников. Посыпались упреки, но Вера снесла их молча и терпеливо. Работу выполняла самую тяжелую. На извитительные реплики внимания не обращала, а вечерами молилась за злопыхателей. Смиряясь, расположилась она к житью.
Так прошло 3 года. Много пришлось перенести упреков и жгучих скорбей, особенно от неистовствующей Зои, поселившей среди братьев и сестер недоверие к несчастной женщине. Но как ни протестовала Зоя против принятия веры в члены церкви, милость Господня сказалась и здесь. Хоть и не сразу, после испытательного срока, приняли веру в лоно церкви. Впрочем, не одна она испытывала холод общины. Как-то приметила брата Федосеева, потянулась всем сердцем, желая излить горечь несправедливых укоров. Николай Иванович, выслушав ее, понурился. И сам не устоял против истины в годы гонений, впал в грех и ныне тяжкими личными страданиями искупает его. И все-таки теплился в сердце огонек надежды, найдется душа, способная ее утешить. И вот дождалась. Убираясь на веранде, услышала стук калитки, шорох шагов. «Мир дому Князевых!» — раздался звучный приветливый голос. На пороге стоял высокий черноволосый мужчина с загорелым, почти бронзовым лицом. Неуловимо знакомые черты. Кто же это? И вдруг Павел! Да, это был Павел Владыкин. Терпеливо выслушал он исповедь веры. Все без утайки поведала ему истосковавшаяся по внимательной и чуткой душе женщина. И жизнь свою, и духовные потрясения, и личные обстоятельства, и грех. Перед Павлом предстала душа до крайности измученная жизнью, уничиженная сознанием собственного недостоинства. «Верила тебе и всегда хранила образ твой в сердце своем», завершая свое повествование, сказала Вера. «Ты всегда был для меня примерным христианином. Скажи же мне, той, которая не перестает обливать раны Христа своими слезами, той, которая верит в своего личного Спасителя, где место для таких падших людей, как я?» «Есть место», — твердо ответил Павел. «Есть место у ног Христа на Голгофе и для таких, как ты. Помни, Он не отказал ни одному грешнику, и ты не волнуйся, не терзай свое сердце». До глубокой ночи просидели 2 страдальца за веру. Приободренная душа Князевой расцвела. «Служи Господу, чем можешь», — сказал напоследок Павел. «Доверчиво судьбу свою предай Ему, и свидетельствуя неустанно, убеждай христиан, чтобы не грешили против целомудрия, если не хотят остаться одинокими. Оставайся же с Богом, дорогая сестра». Впервые за много лет уснула в ту ночь страдалица Вера со счастливой улыбкой на устах. Да благословенно будет имя Твоего, Спасителя нашего Иисуса Христа.